Понимаешь, у Лукашенко к Беларуси совсем другое отношение, чем у Путина. Чем у Путина к России? К Или России, ага. да. К Ну-ка, России. интересно. Понимаешь, Да. Лукашенко, у него отношение, он, кстати, когда-то говорил на эту тему, у него отношение к Беларуси как к его авиакомпании «Белавия». Тут надо с Белавии начать. Дело в том, что Белавия – это личное его дитя. Он создал Белавия с нуля. Он находил деньги на самые современные самолеты. Это была визитная карточка Беларуси. Почему? Потому что он зарабатывал неплохо. Эти самолеты, Украину, дело например, даже не в этом. Во-первых, только, это экономически было выгодно, потому что это потрясающий хаб. Ну, конечно, да. А во-вторых, это была, как ни странно, такая визитная карточка Беларуси в Европе. Понимаешь, прилетает красивый самолет, красотки, стюардессы, говорят на всех языках и так далее. Это очень важная такая вещь была. Вот у него немного таких вещей, это калийные удобрения, которые вот это гигантское производство, которое он сделал. И Белавия. И Белавия, а калийные удобрения, почему вот эти вот все удобрения, которые экспортировали, 80%, я тебе скажу, в общей сложности из-за этого самолета он потерял $3 миллиарда Да, в год. 3 миллиарда долларов из-за того, чтобы отомстить мальчику. Не отомстить мальчику. Это не месть мальчику. Во-первых, он считает агентство вот это Нехта, руководителем которой тот он являлся. Уже не является это почти не год. имеет значения. Да, но месть осталась. Он считает, что именно работа этого агентства привела к выступлению. Отчасти он прав. Значит, он отчасти прав. Да. И как авторитарный лидер, как человек, который противопоставляет себя Европе, который понял, что власть его шатается, которого оскорбила Европа, не признав его президентом, он говорит: ну, не признаете меня президентом, значит, вы отказываете мне в цивилизованности. Давайте я вам сейчас покажу, что я действительно, что такое нецивилизованный человек. Естественно, против него будут санкции. Естественно. Тут у меня другая точка зрения. Все считают, что тем самым, это вообще поголовно сейчас, что тем самым он все-таки сдастся, и Россия поглотит Белоруссию. Считаю, что он никогда этого не сделает, потому что он лидер Белоруссии, это его вотчина. Он не хочет сидеть в Совете Федерации. А есть такой вариант, что никто спрашивать не будет? Нет, такого не может быть. Тогда парадокс, но тогда он возглавит освободительное движение. Такие вещи не делают. Нет, Айдер. Свои повяжут, отвезут на Лубянку. Айдер, такие вещи не делаются. Не забывай, что он с какого, 96-го или 94-го года. Да, не забывай. Это человек, который воистину, можно сказать, что это лукашенковская Беларусь. И каждое строение, да, это авторитаризм, но он имеет к Беларуси прямое отношение. Это его государство. Его уродливая система, построенная им полностью. Да. Кроме того, уродливая, не уродливая. Это система убийств тайных и так далее. Теперь вторая история, очень важная. Представь себе белорусов. Вот эти, сколько там, их миллион было или сколько, да? Вот эти, которые выходили. Представь себе, что они легли спать в Беларуси, а проснулись в Белорусском федеральном округе. Ты понимаешь, что... Знаешь, как в американских детективах есть такая замечательная фраза. Там кто-то говорит, там стреляют бандиты и сидят полицейские. И этот говорит: так, смотри, значит, ты в него стреляешь, а я оббегаю эту гигантскую площадь и, значит, иду туда сзади. Этот поворачивается к нему и говорит: так это не работает. Так вот, я хочу сказать, что так это не работает. Это должно быть на референдуме. Это должно быть все... Здесь же пойми, Путин делает все, что он хочет, но это законодательно обеспечено. Должны проголосовать на народном... Это же как? Это исчезает самостоятельное белорусское государство, член организации... Это должно быть разыграно как воля белорусского народа. Не то, что воля, это не надо уже воли. Просто белорусский народ должен быть с этим согласен. Ага. Но дело в том, что куда девать эти миллионы людей, которые не на бумаге, а на самом деле не согласны. Да. Короче говоря, это Путину, на мой взгляд, совершенно не нужно. Он благодарит Запад за санкции. Россия потеряла тоже очень много денег по этому поводу. Потому что
калийные, например, просто я изучал этот вопрос, те же калийные удобрения, которые массово идут на Запад, они делаются из российской нефти. Я не помню, нефти, газа, в общем, что-то вот такое, из газа, по-моему, да? То есть, другими словами, Россия, кроме того, что значит потеря Белоруссию 3 миллиардов долларов? Это значит, что Россия должна компенсировать эти 3. Для России не очень большие деньги. Нет, как? 3 миллиарда долларов – это не 500 миллионов, которые он пообещал Лукашенко. Нет, это 3 миллиарда. То есть мы сейчас говорим не о том, что мы видим, а о том, чтобы все это дело действовало. Кроме того, смотри, например, Белавия, ей дали рейс в Уфу. То есть они помогают как бы братскому народу и дают летать Белавия. Уверен, что это очень хорошо, Белавия будет летать, только у меня вопрос. А российские авиакомпании, их же позвали, и им сказали, надо помощь братскому народу, значит, вы сократите свои рейсы, а мы... Вы поняли, что я сказал? То есть, другими словами, вот эта вот дружба, вот эта такая извращенная вот эта история, любая такая история стоит денег. И денег немалых. Ну, пока понимаешь? деньги есть у Путина. Ну, деньги есть. Баррель нефти за $70. Да, газ идет в Европу, нефть идет куда надо. Ну что ж, Европа тоже вдруг проснулась. И как-то ее очень это дело задело. Очень сильно. Как-то вот они, совсем спали. Даже в отношении Украины. И вдруг, такое... Так сейчас Путин скажет, вот у меня есть сумасшедший, которого поводок только в моей руке. И миллиарды эти, и границы закрыты. Я один. Это как Китай и Корея. Послушай меня. Путин он будет продавать свое руководство этим сумасшедшим, как он будет говорить. Послушай меня. Вопрос ведь не в том, что ты продаешь, а что у тебя купят.